Давай. Ха-ха. Теперь ты все время туда навсегда. И попробуй оттуда выбраться. Мы просто снимаем такой мини-челлендж. Выбираемся из тюрьмы. Ой, Костя, ты тут, спаси меня. Нет, ой. Охранники ты. Блин, а ну-ка заходь. Ох, блін. О, дивись, тут якийсь тунель. Давай попробуємо в нього зайти. Ой, я не... Тут столько паутины, ненавижу паутину. Ой, все, а я упал. Тут уже... О, свет. Дальше вылезли. Ой, блин, ты цей Костя. В туннеле ничего не видно. Вообще. Полезли. Быстро. Ничего не видно. Видим свет. Ай, да. Блин, Женя. Ай, провалилась. Я башкой долбанулся. Что это? Где мы? Мы телепортировались в другое измерение. Тут другий охранник. Він спить. Так, і бежи. Люли, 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 люли. Заснув. Ми не в другому ізміренні, ми просто упали. О, дивись. Лізем. Это маме цайтал. Он просто... Ох, його надо задержать. Головою його 2 рази стукнула. Костя, короче, ти не помниш, що произошло? Короче, быстро... Костя, нас посадили в тюрму. Бо подумали, що ми украли кошельок. А то був наш кошельок. Кошельки дуже похожі. Быстро отпрыгиваем! Трава, ой. Блин, тут якась ялинка. Ой, ялинка ріла. О, а тут подарунки. Ага. Барбі. Барбі. Хоча я ненавижу Барбі, хай там лежить. Наконец-то вот додому. Все, разуваємося. І всім пока. Міні-челендж закончився. Він йшов 2 минути і 20 секунд. Всім пока.